Александрой. Какая меня скрасивая. Какая мягкая. Это кто, Лер? Это киска. Классная? Динозавры, покажи, где динозавры. Смотри, какой маленький динозавр. Это что у него такое? О, это у него яичко. Вот, и деньги, и вот, смотри, и вот. Это бронзовый каркарыч. Папа, иди туда, посмотрим. Пойдем. Ты думаешь, что они говорят между собой? Какой классный зоопарк. Какой классный зоопарк. И деньги дать. Вот, она просит денежки. Дайте мне, пожалуйста, денежки. Пойдем. Кто это? Лера. Это коровка. Смотри, что у нее во рту. У нее вместо язычка денежка. Да, вот, смотри. Да, вижу. Ой, какие поросята. Ням-ням-ням-ням-ням. Они кушают. Кушают у мамы молочком. Ням-ням-ням. Да. Смотри, я там кабана нашла. Кабана нашла? Да, мы пойдем к кабану. Здесь кости. Да, это кости единорога, где можно посмотреть, где он там закопан. Лера, куда мы идем? Это чьи цыпки, как ты думаешь? Цыпленок. Наверное, петушка. Какой веселый домик. А, Лер, подожди меня. Это что там такое, Лер? Ты в зеркало? Это кривое зеркало. Ой-ой-ой, какая смешная. Ух, какое ты пухлое. Как ты кривляешься? Ты горилла? Ты горилла? Ты великан, Лер. Ты великан? Съезжай. Это что такое? Опять зеркало смешное? Лера, смотри, какой чугунчик. Смотри, какой. Это кто? Это часики. Тик-так, сова. Даже мышка есть на часах. Какая маленькая дверька. Наверное, там... Кто там живет? Смотри, Лер. Смотри, какой маленький там чайничек. Там, наверное, мышки живут. Как ты думаешь, мышки живут? Точно? Вот, смотри. И что, там тоже зеркало есть? Да. Можно. И кто там? Вау, смотри. Там даже плакучек. И там даже грибы. И там... Там тоже мышки живут. А там даже есть лягушка и еще утка. Да, сейчас я посмотрю. Ну, пойдем. Лера, куда идем дальше? Ты нам покажешь? Пойдем, пойдем. Ку-ку. Лера, а что это такое? Это домик для птичек? Лер, ты кто у нас? Ты птичка? Ку-ку. Ку-ку. О, это для пчелы, это улей. Лера, давай, давай, мы в тебя верим. Давай. Пошли дальше. Молодец, молодец. Ура! Американские горки. Хочешь туда? Да, хочу. Хочешь? Да.
Поехали! В следующей серии. Подписывайтесь на наш канал, чтобы ничего не пропустить.